Февраль 2026 года ощущался иначе с самого первого дня. Не потому, что изменилась погода, и не потому, что календарь двигался медленнее обычного, а потому, что одно единственное лицо снова за считанные секунды заполнило экраны, ленты новостей и глобальные обсуждения. Когда официально вышла новая фотосессия GQ, мир, казалось, замер на мгновение, чтобы взглянуть на одну фигуру. Ким Тэ-хён, широко известный как Ви из BTS, в первые 3 секунды своего появления. Миллионы глаз были прикованы к нему. Не было никаких взрывных визуальных эффектов, никакого поразительного драматического фона, только спокойный взгляд, холодное и точное освещение, аура, которая говорила громче слов. Фотосессия, опубликованная в февральском номере GQ за 2026 год, сразу же была названа многими наблюдателями одним из самых сильных визуальных заявлений начала года. Это была не просто модная фотосессия, а заявление о позиции Тэ-хёна на вершине мировой модной карты. При минималистичном, но четком освещении он стоял с зрелым выражением лица, четко очерченной линией подбородка и глазами, которые, казалось, понимали, что мир ждет его. Камере не нужно было искать лучший ракурс. Каждый ракурс выглядел как сцена, созданная специально для него. С самых первых дней своей карьеры в индустрии развлечений в составе BTS Тэ-хён был известен своей внешностью, которую трудно отнести к какому-либо определенному типу. Он может выглядеть классическим, загадочным, аристократичным, но за считанные секунды превратиться в игривого и расслабленного человека. В этой фотосессии это преображение ощущалось как никогда утончено. Исследовательская подростковая аура исчезла. Остался взрослый мужчина, полностью контролирующий свой образ и энергию. Он не просто носил дорогую одежду. Он оживил ее. Самым обсуждаемым моментом стал крупный план его лица за черным микрофоном, который почти касался его губ. Не было широкой улыбки, не было преувеличенной позы, только прямой взгляд в камеру. И именно в этом заключалась сила в эпоху алгоритмов. Когда тысячи материалов конкурируют за внимание, стремясь к мгновенной сенсации, Тэ-хён выбрал молчание в качестве своей стратегии, и мир отреагировал. В течение нескольких часов фрагменты фотосессии распространились по платформам, вызвав глобальный всплеск поисковых запросов по его имени и по каждому бренду, связанному с ним. Индустрия моды в очередной раз подтвердила давно известный феномен «эффект Ви». Этот термин – не просто прозвище фанатов, а измеримая рыночная реальность. Сообщается, что в течение первых 48 часов после выхода фотосессии несколько предметов одежды, которые он носил, резко выросли в поисковых запросах, а некоторые были распроданы в разных странах, от Азии до Северной Америки. Имя Тэ-хёна снова стало катализатором движения в индустрии моды. В одной из сцен, контрастирующей с прежним формальным образом, Тэ-хён непринужденно танцевал под песню «Young, Wild, Free». Его движения были легкими, почти как будто его вообще не снимали. И все же именно эта спонтанность очаровала публику. Он показал свою жизнерадостную сторону, не теряя при этом своей элегантной ауры. Сочетание аристократизма и бунтарства в одном теле – формула, которую лишь немногим знаменитостям удавалось успешно воплотить. Тэ-хёну это удалось, не прилагая особых усилий. Несколько публичных личностей также тепло отзывались о нем. Актер и близкий друг Пак Саджун в одном из предыдущих интервью назвал Тэ-хёна королем моды. Это заявление снова стало вирусным после выхода этой фотосессии для GQ. Многие пользователи сети отметили, что этот титул стал для них актуальнее, чем когда-либо. Тэ-хён – не просто амбассадор бренда или топомодель. Он – мировой законодатель моды, задающий направление. Его выбор одежды в этой фотосессии подтвердил это утверждение. Он появился в одежде от таких люксовых модных домов, как Saint Laurent, с украшениями от Cartier, в сочетании с обувью от Versace и такими мелкими деталями, как носки премиум-класса от Faulk. Общая стоимость образа достигла десятков тысяч долларов. Однако эта сумма казалась второстепенной по сравнению с тем эффектом, который он произвел. В моде глобальная известность и имидж гораздо ценнее, чем цена. На одной из самых знаковых фотографий Тэ-хён запечатлен в эффектном красном свитере с небрежно закатанными рукавами и слегка откинутой назад позой. Простая поза излучала необычайную уверенность.
Ничто не выглядело натянутым. Он выглядел как человек, который полностью понимает, кто он и как хочет, чтобы его воспринимал мир. На другой серии фотографий он сидит, держа в руках золотистый музыкальный инструмент при приглушенном освещении. Камера подчеркивает детали его тонких, хорошо тренированных пальцев. Визуальное сочетание искусства, музыки и моды создает гармоничную композицию. Наблюдатели за поп-культурой в Сеуле назвали эту фотосессию доказательством того, что Тэхён превзошел границы обычного к-поп-айдола. Теперь он занимает место мировой иконы наравне с фигурами, влияющими на различные индустрии. Ожидается не только его музыка, но и каждый его шаг, каждый выбранный им наряд. Даже каждое выражение лица. Его действия анализируются и отслеживаются. Когда он действует, рынок реагирует. Когда он стоит на месте, публика продолжает ждать. Что делает это явление еще более впечатляющим, так это его постоянство. Эффект Ви не повторялся 1 или 2 раза. Каждый раз, когда Тэхён появляется в рекламной кампании или журнальной фотосессии, повторяется одна и та же закономерность: всплески поисковых запросов, увеличение продаж и расширение глобального обсуждения. В контексте креативной экономики это сила, которой обладают очень немногие. Он не просто лицо бренда. Он – мост между брендом и глобальным поколением. Таким образом, февраль 2026 года стал важной вехой. Многие фанаты описывали этот месяц как момент размышления о том, как далеко продвинулся путь Тэхёна. От молодого стажера, полного мечтаний, до символа элегантности и визуальной силы. Его эволюция кажется органичной, а не мгновенной, не искусственной. Он рос со временем и позволил публике наблюдать за этим процессом. Международные СМИ также отметили эту фотосессию как один из самых влиятельных релизов начала года. Некоторые даже назвали это новым стандартом фотографии айдолов и азиатской мужской моде. Тэхён со всем своим спокойствием и харизмой, казалось, доказал, что глобальное доминирование не всегда достигается шумом. Иногда наибольшая сила заключена в молчаливом, уверенном взгляде. Среди постоянного потока мимолетных трендов Тэхён выделяется как стабильная, но динамичная фигура. Он не следует за течением. Он создает свое собственное. В то время как многие знаменитости стремятся выглядеть эксцентрично ради вирусной популярности, он выбирает точность и контроль. И именно поэтому каждое его появление кажется особенным. Для ARMY по всему миру это фотосессия, не просто визуальный контент. Это доказательство того, что фигура, которую они поддерживали годами, прочно стоит на вершине мировой индустрии. Для мира моды это напоминание о том, что подлинное влияние гораздо ценнее, чем дорогостоящие компании без души. Тэхён сочетает в себе роскошь и индивидуальность. По мере того, как продолжаются февральские дни 2026 года, волна обсуждений не показывает признаков замедления. Хэштеги, связанные с его именем, остаются в числе трендовых тем. Фрагменты из фотосессии продолжают перепоститься, набирая миллионы просмотров. На различных модных форумах продолжаются оживленные дискуссии о деталях стиля, вплоть до его микровыражений лица. Если можно сделать какой-то вывод из этого феномена, то, пожалуй, он таков: Тэхён не просто часть мировой индустрии моды. Он один из ее центров притяжения. Как однажды сказал Пак Саджун, он действительно король моды. И февраль 2026 года стал свидетельством того, как эта корона была несена не громогласным шумом, а убедительным спокойствием. Мир будет продолжать двигаться. Тренды будут меняться, и появятся новые лица. Но этот момент запечатлен. Звезда, стоящая под холодным светом и смотрящая прямо в камеру. И, не произнеся ни слова, заставив мир не отвести взгляд. За 3 секунды, которые показались вечностью, Ким Тэхён в очередной раз доказал, что истинное влияние не нужно кричать. Нужно лишь присутствовать, и мир сам придет.